Всем привет! Сегодня буду собирать скамью с регулируемым наклоном спинки и сиденья и со складывающимися ножками. Основную роль здесь будут играть труба профильная 40 на 40, стенка 2. Она у меня 1200, вот одна труба, и 4 трубки по 340 миллиметров. Также будет из профильной трубы 20 на 20 стенка 2 изготовлены каркас спинки, каркас сиденья, опорные элементы. Так, это у меня ограничители для регулировки как раз угла. Так, вот эта трубка, диаметр внешний у нее 20, внутренний 11, длиной 60 миллиметров. Так, в поворотном механизме основную роль будут играть подшипники. Подшипник, наружный диаметр у них 26, посадочная 10. Ширина 8 миллиметров. 4 штуки. Так, дальше будет такие вот у меня пластинки. Размер их 70 на 70. Толщина 3 миллиметра. Предварительно отверстие просверлил, смотрите, 20, отступил 30. От с этого края 25. Получается, я их предварительно прихватывал между собой. Просверлив, срезал прихватки, получил более-менее одинаковые. 4 штуки. Так, это пруток 10 миллиметров. Тут основные у меня 10 миллиметров прутки будут все. 70 миллиметров длиной. Как раз вот на них будут садиться подшипники. Вот эти пластины будут на них крутиться. Так, дальше. Это у меня в качестве болтов будет ограничительных. Тут 2 штуки по 175, один по 110 и это пятачки по 20, вернее пятачки. Ограничители будут по 20 миллиметров, я их нарезаю обычно. С одной стороны длиной 10 миллиметров будет нарезаться резьба. Ну, в районе 10. Точно у меня не получится. Также понадобится нам полоса 20 на 4, длиной 135 каждая. Это по 5 миллиметров, по 50, извините. Это тоже десятка прутов. Так, ну, чертеж я все равно приложу, так что не буду сильно утомлять вас перечислением размеров. Приступим. Смотрите, какая основная идея здесь. Получается, здесь пока все, кроме вот этого прутка 10 миллиметров, который просунут, я обварил его снутри. То есть я туда электродом кое-как, да, точки поставил. Я думаю, это будет держаться, это уже проверено, что она довольно прочная. Потом прикрутил, пока предварительно, просто зафиксировать. Это у меня болт 10 на 60. Эти подшипники тоже пока просто не прихвачены, не приварены. Сейчас основная задача ровно. То есть соблюдая все перпендикулярно, приварить, прихватить, вернее прихватить только. Потом уже когда все проверить, проварить полностью. Потом на подшипнике вот здесь точку поставить, пару мест, да, и внешнее кольцо связать. То есть мы внутреннее кольцо связываем с прутком, внешнее с этой пластиной. И получаем поворотный, то есть ножки полностью ложатся на эту поверхность. Там будет то же самое, там я тоже 10-й пруток прихватил. Так, мы здесь провариваем здесь внутрь не лезем, иначе это будет потом мешать складывать, у нас она потом не сложится. То есть основная сварка будет тут и тут. Здесь мы, естественно, ничего не трогаем. Вот как-то так. Так, этот узел я завершил. Теперь буду приваривать ограничители. Так, шарнирный узел. Получается следующий размер. 105 от края, 145. Это все у меня трубки размером 35 миллиметров. Так, здесь 575, 600, 755, 935, 1055 и последний 1170. Их сначала приварю, потом уже завершу работы по опорам. То есть получается параллельно пол приварю здесь. Так, далее
Сборка каркаса спинки. Две по 790 миллиметров. Свариваются перемычкой 122 миллиметра. Каркас спинки готов. Проварено здесь точки. Внутри не понадобилось. Так, теперь переходим к каркасу сиденья. 60 миллиметров по внутренней стороне. Здесь где-то 65 надо ставить, потому что ее сведет. И здесь будет, получите 55, если оставить 60. Так, варим. Так, каркас сиденья тоже готов в плане сварочных работ. Теперь к опорам переходим. Это для регулировки наклона сиденья будет. Получается, здесь у нас 50 миллиметров, трубка 20 на 20. Тут проток тоже 50 миллиметров. Это полосы по 135 миллиметров, 20 на 4. Получается, я вот здесь отступлю двадцатку с этого края, прихвачу более-менее ровно по 90 градусов. Здесь тоже чуть-чуть утопив ее. Ну, как-то так. Сейчас покажу. Так, опора сиденья готова. Приварил здесь. Ну, здесь в круговую как получилось, но она достаточно крепко. Здесь ничего произойти не может неожиданного. Так, теперь каркас. Вернее, не каркас, а просто опора спинки уже получается. Здесь я успел прихватить трубки по 40 миллиметров. Они где-то здесь двадцатку выступают. Так, это тоже у нас 40. Тут на конце я приварю проток 10. Он у меня, по-моему, где-то 120 миллиметров получился. Вот как-то так. И сварочные работы по скамье будут закончены. Итак, перед вами готовые узлы, уже с отверстиями. По спинке, по сиденью, по опорам. Так, по спинке, вернее, нет, это по сиденью. Отступил от края 70 и 260 тоже от края трубы. Получил этот ряд отверстий. Вот этот ряд. Это получается для крепления фанеры. Так, по боку отступил 10 миллиметров от края и 200 миллиметров от края. Это получается, здесь у нас будет вращаться опора для регулировки угла сиденья. А здесь получается он сам куда будет крепиться, к шарниру. Так, каркас спинки отступил 180 миллиметров и также от края 650 миллиметров. Получается, от края трубы считаю. Это крепление фанеры к каркасу. Боковые, значит, также 10 миллиметров. Потом я отступаю 240 миллиметров от края. Это для также постановки на 90 градусов, получается, спинки. Вот это отверстие, этот ряд для этого. А основное, получается, где будет все вращение, я все-таки выбираю вот это. Это у нас 470 миллиметров от края трубы. В итоге 10, 240, 470. Все сквозные. Так, ну здесь все просто. Сквозное. Оно у нас вот так втыкается. И на нем вращается. Как вы уже обратили внимание, вот здесь у меня получается закреплены острые углы. То есть, чтобы вот этими углами могли проворачивать. Потому что фанера здесь будет плотно прилегать. И вот эти вещи мешали бы. Пришлось закруглять. Так, на опоре сиденья, вернее, да, на опоре регулировки такая же история. Также она вставляется. И чтобы вращалась беспрепятственно, нужно срезать острые углы. Так, все вроде как у меня закончено. Итак, как вот оно выглядит в сборе. Получается, вот о чем я говорил. Вот у нас прячется здесь. Имеет два положения. Здесь и здесь. Ну, вернее, три, да, с горизонтом. Так, спинка. Я поставил на самом экране. То есть также просто переставляем. Здесь она также скрывается.
здесь ничему не мешает. Все, механизм спрятан. Я, наверное, здесь еще с этого конца приварю адаптер, чтобы можно было втыкать сюда, вернее, подсоединять парту для бицепса и керл. Возможно, и пресс тоже. Так, еще раз вернемся к сварке. Пропустил одну немаловажную деталь. После складывания ножки должны как-то фиксироваться в сложном состоянии. Поэтому пришел к такому решению, что эта пластина 20×4, где-то 50 миллиметров ее там, с отверстием 11 и гайкой сверху прихваченной. Гайка прихвачена, резьба целая у нее. Здесь отверстие также на 11. Туда вставляется болт, закручивается вернее, и все, она фиксируется. Вот как здесь, например. Здесь уже он закручен. Болт я подобрал 10×20, то есть самый минимальный. Все, она не выходит. Откручиваем, оставляем в не до конца вывернутом положении, поднимаем. Также потом складываем, закручиваем. Вроде все просто. Так, переходим к обивке сидений и спинки. Понадобится два куска фанеры размерами 300×350 и 300×76, 760. По отверстиям сверлил сверлом 9,5 и применял вот такие забивные гайки резьбой 8 мм М8. Так, по расположению отверстий, отступив от края 170, все по центру, получается 142 межосевое. Потом от этого ряда отверстий отступил 470, тут также 142 миллиметра. На сиденье отступил 40 от края, у него межосевое 80 этого ряда. И отступив от этого ряда 190, также по центрам, поймав, разметив 80 миллиметров. Это у нас фанера. Обязательно скругляйте уголки. Ну вот здесь, то есть берем напильничек, либо шлифмашину, наждачкой. Ну, кто чем может, у кого что есть. Так вы продлите жизнь вашей искусственной кожи, которую будем. Теперь поролон. У меня здесь толщина 30, обычный мебельный, плотность 22, размер 38×32, это на сиденье, и на спинке 32×78. Он чуть-чуть больше фанеры, чтобы был более-менее угол такой загиба, и мы не повредили потом искусственную кожу, не натерли и не прорезали ее, а вот эти углы, они все равно будут какое-то воздействие оказывать на искусственную кожу. Так, искусственная кожа. Это она у меня обратной стороной. Размеры 46×90. Это спинка. И 46×50. Подробно описывать не буду, как это делается. Просто скажу, что это скобы 53, длиной 6 мм. Больше не надо. Но у меня в других роликах подробно описано, как я прибиваю, как пришиваю. Остается только вот это все прикрутить к своей скамье и получить готовый результат. Так, как видим, скамья выдержала жим штанги 110 килограмм и мои 85 на самой скамье. Скамья без люфта, то есть подшипники свою роль играют. Здесь подшипники закреплены этим болтом. Все очень даже хорошо, очень довольны работой. Спасибо за просмотр, завозим лайки и подписки.